Ребят, всем привет! Так, назовем это как бы возвратный сенсик после капитального ремонта двигателя. Это тот сенс, на котором я 3 раза скидывал коробку после ремонта и 3 раза менял сальник, задний сальник коленвала, потому что текли сальники. В общем, машина покаталась кое-какое время. Проехала не так уж и много, там может быть пару тысяч километров максимум. И появился стук в моторе. Ну, как бы сейчас автомобиль работает ровно хорошо. Ну, в общем, пускай поработает, подождем, появится этот стук, буду слушать. Но со слов клиента говорит где-то вот в этом районе. Район 3-4 цилиндра. Итак, машина работает минут 3 примерно. Вроде бы как какой-то начинает уже простукивать звучок. В общем, сейчас одену стетоскоп, послушаю им. Да, в общем, есть таки стучок. В общем, послушал своими наушничками. В районе где-то вот здесь, вот 3-4 цилиндр получается. Так, в общем, первым делом сейчас снимаю крышку клапанов, смотрю зазоры в клапанах. Если там все четко, сдергиваю голову и вытягиваю поршня. Также обсматриваю сам мотор на наличие каких-то утечек, масляных подтеков. Так, в общем, вот здесь вот что-то жирноватенькое, но дело в том, что это что это может быть, если оно такого вот красноватого цвета? На маслогур похоже. Так, ну с этим тоже разберусь. Ну, по масляной пробке это вообще ни о чем. Так, здесь по сальнику все четко, все сухо, но это полка. Итак, вскрыл мотор, снял ГБЦ, вытянул поршневую. В общем, вот это все у меня уже разобранное на столе лежит. И причина этого стука — это разбитая втулка шатуна. То есть вот палец болтается во втулке. Втулки менялись на данном автомобиле. В общем, суть того, как бы... Опять же, все склоняется к качеству запчастей. Ситуация такая, то есть, когда был ремонт автомобиля, я просто шатуны с втулками отдал человеку, который занимается этим всем. Он мне их перевтулил, перерайберил, и я их забрал, установил на автомобиль. Получается, это мотор с другого сенса, тоже он идет, ну, как бы, он уже откапиталенный, ждет своей очереди на установку в автомобиль. В общем, на этот автомобиль втулки я уже разворачивал сам, менял их сам. Почему? Потому что, ну, короче, не буду говорить, то есть пришлось мне уже самому этим заниматься, поскольку заниматься этим больше некому. То есть мной было приобретено вот 4 вида райберов, все разных, начиная с 19 диаметра и заканчивая 20 диаметром, то есть по диаметру пальца. Это, получается, на этом шатуне я практиковался, так сказать. То есть разворачивал втулочку и смотрел, что у меня из этого получится. Вот, допустим, ту, которую я снял, и сейчас покажу, как в этом шатуне это все выглядит. Так, вот вставляю палец. Так вот он входит. Ну, опять же скажу, это пробная была. Я, по-моему, 2 или 3 втулки... Короче, для практики у меня было, потом уже более-менее приспособился. То есть вот палец не болтается.
То есть он ходит, плавает так, как положено, но люфта в нем как такового нету. Перевтулил все втулочки на шатунах, развернул их. Все в полном порядке. Теперь пальцы вот так вот работают и не выпадают. Ну, это уже я переборщил, конечно, но в принципе, то есть вот пальцы, они задвигаются и выдвигаются. И также не болтаются. Все, поршневую можно собирать на место. Так, автомобильчик собрал. В общем, жидкостя все залил. Завожу, пробую, как она себя будет вести, машинка наша. Так, покрасивее будет. Туманки горят. В общем, пускай работает, прогревается. Ну а там будем смотреть. Да, сейчас с выхлопной может дым идти, поскольку при сборке обильно таки смазывал цилиндры и поршня маслом. В общем, машина прогреется до рабочей температуры, потом еще раз включу камеру. Так, машина прогревается, еще не прогрелась до рабочей температуры, но в принципе перед вскрытием уже начинала тарабанить. Сейчас мотор работает тихо, без посторонних звуков. Ладно, пускай работает, прогреется, там включатся вентиляторы. Потом еще выйду на ней, покатаюсь. В ходу ее попробую. Ну, короче, надо будет ее покатать. Все, приехали. Короче, патрубок лопнул, тот, который идет на печку. Так, лопнул патрубок подачи охлаждающей жидкости на радиатор печки. Вот так вот. В общем, патрубки на радиатор печки я установил новые. Установил ланосовские, поскольку тот, который сенсовский идет, он идет без армировки внутри. То есть просто тупо резина. Ланосовские идут с армировкой. Так, вот они, два новых патрубка. Все закручено, все прикручено. Так, ну здесь охлаждайка, это я сливал, немножко натекло, а вот эта вот капля висит на насосе гидроусилителя, это капля именно масла системы гидроусилителя, и идет она вот с вот этой вот пробки шестигранной. В общем, сейчас тогда солью масло системы ГУР, короче, выкручу эту пробку и посажу ее, наверное, на герметик, поскольку не дело, что здесь сечет масло. Так, и уж сколько такая пляска пошла. В общем, патрубки буду менять все. И те, которые идут на радиатор печки, поскольку так патрубок вроде бы ничего, но на нем присутствуют вот такие вот трещины. То есть как на этом, так и на нижнем. Ну, короче, вот эти вот все большие патрубки тоже пойдут под замену. Так, установил новые патрубки на радиатор печки. Так, здесь у меня все замыто, все сухо. Также перепаковал вот эту вот пробку на насосе гидроусилителя. Погонял хорошенько машину. Смотрю, здесь теперь все сухо, все хорошо. В общем, по низу полный порядок, можно ставить защиту.
Так, снял старые патрубки с системы охлаждения. В общем, это нижний патрубок радиатора. Смотрите, какие на нем трещины. Короче, ну этот я вам показывал. Да, в принципе, они вроде бы свежо выглядят, но с трещинами. В общем, раздобыл такой комплект патрубков на Sense. Но дело в том, что это Sense с кондиционером, и патрубки здесь отличаются. То есть здесь сенсовскими патрубками только вот этот вот на перепускную трубу и между тройником и термостатом. Вот эти вот все, они уже идут совсем другие. В общем, сейчас это все устанавливаю и залью пока воду, погоняю машину на воде, а потом уже, если все будет хорошо, нигде ничего не течет, тогда уже заливаю охлаждающую жидкость. Так, патрубки поменял, на воде покатался, все везде сухо, все везде хорошо. Залил охлаждающую жидкость в систему охлаждения. Так что здесь полный порядок. В общем, вот такой вот видеоотчет по данному автомобилю. Скажем так, гарантийный случай, ну, касаемо втулок на шатунах. Ну, а патрубки это уже замена патрубков. На этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи. Пока.